Всем привет! Сегодня я выбрался на тихую охоту пособирать пеньковые опята. Посмотрите, какая красота здесь. Тишина. Никого нету. Надеюсь, сегодня наберем грибочков. Смотрите. Мухоморчики. Но мы их трогать не будем. Пойдем искать пеньковые опята. Посмотрите, что я нашел уже. Вот она. Красота. Там еще. Достаем ножик и начинаем срезать. Тут срезали. Смотрите, сколько получилось с одного дерева. Вернее, с одного бревна. Пойдем искать дальше. Опа. А вот смотрите еще. Раз, два. Прям недалеко. Может, где-нибудь еще рядом. Ох, палочку забыли свою. Волшебную палочку. Оп. А вон, смотрите. Тут пустили. Вот. Красота какая. Пойдем искать дальше. А как найдем, включусь заново. Тишина. Просто благодать. Смотрите, какой пенечек. Опа. Опа-на. Вот сколько. Тут рядом второй пенек. О. Начинаем собирать. Корзинку поближе. Телефон, наверное, придется выключить. Потому что неудобно будет одной рукой держать телефон, другой связать грибы. Поэтому как-то так. Вот смотрите. Здесь, получается, рядом с пеньковыми опятами растут еще и поганки. Вот, допустим, вот это пеньковые опята все. А вот эти, вот они, это уже поганки. Просто главное, чтобы не перепутать. То многие ходят с грибами,
как бы плохо разбираясь в этом, и могут случайно вместе с хорошими грибами срезать и поганки, потом отравиться. Ну вот все, смотрите. Один пенек почистили. Второй пенек почистили. И получилось почти целая корзина. Если таких 2 пенька еще найдем, то сразу можно собираться домой. Продолжаем искать наши грибочки. Это поганки. Дальше смотрим. Надо посмотреть, есть такой нас. Опа. Так. Вот. Пяточки. Ставить. Идем дальше. А вот шпинек. Вот опять же поганки. И рядом растет хороший гриб. Вот, переложим. А вот с этой стороны, смотрите, сколько его. Обалдеть. Смотрите, какая красота. Все, срезали, идем дальше. Опа, вот, смотрите, отошли совсем немного, и снова опята. Вот наш пенек предыдущий, и вот опять опята. Что, будем резать дальше, наполнять корзину. Поставим сейчас. Вот. И опять же, пока я резал, эти грибы присмотрел. Впереди еще маленько. Вот, смотрите. Вот они спрятались. Вот они. Сейчас будем настоящие пеньковые опята. Засок в самый раз. Размерчик. Видите?
Пойдем искать дальше. Опа. Значит, пенечки. Красота. Паутинка. На камере видно, не видно, не знаю, конечно. Вот она. От веточки до веточки. Ну-ка, видите? Опа. Вот смотрите. Вот же еще есть у нас. Немножко понемножку. Так и собираем. По чуть-чуть. Вот сколько поганок. Поганки рядами растут. Там куча их. Опа. Вот смотрите. Клондайк. Вот. Вот они. Пошли, пошли. Грибочки. И вот на той стороне, посмотрите. Вот они. Конечно, за качество видео я не знаю, что получится. Я не профессиональный блогер или там репортер какой-то. Просто снимаю для себя. Продолжаем искать грибы. В принципе, корзина почти полная уже. Осталось совсем немного. Ну, опа. А вот они спрятались. Смотрите. Опять грибочки наши. Вот они. И с другой стороны, вон они попрятались. Что, начнем слезать. Нечаянно выпучилось. Люблю, когда в лесу тихо, спокойно, никого нету, не шумит никто, не кричит. Как зачастую бывает, приходишь в лес, там куча грибников ходит и перекрикиваются, орут. Вот это я не люблю, конечно, шума. Лес, он любит тишину. Вот в ту сторону. Сейчас пенечка. Продолжаем дальше искать. В принципе, здесь вот прям вокруг. Только станешь, смотришь, уже рядышком еще растут по соседству. Оп. Вроде больше нет здесь. Посмотрим. Пойдем дальше. Здесь что у нас есть, нет?
Вроде бы нету. Ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Во, смотрите. Во. Вот они спрятались. Красавцы. Во. Во. Вот идет. Ну все, я отключаю. Буду срезать. Нашел еще одну березку поваленную. Вот они, грибочки. Сейчас их собираем и выдвигаемся домой. Как соберу, включусь еще раз. Ну вот и все. Грибочки пособирали. Походили по лесу. Даже неохота уходить. Просто в лесу тишина такая. Просто прекрасно. Только слышно, как листики падают. Вот, смотрите, что получилось. Буквально сколько? За час времени примерно. Максимум, может, полтора. Да, час-полтора где-то собирал грибы, ходил по лесу. И вот набрал целую корзинку. Даже с горкой. Все, всем пока. До скорых встреч.